18 сентября, 18 часов 50 минут, в городе Рыбинске на перекрестке Шекснинского шоссе и улицы Звездной произошло дорожно-транспортное происшествие. Водитель автомобиля ВАЗ-2111 на данном перекрестке совершал поворот налево с Шекснинского шоссе на улицу Звездную на зеленый сигнал светофора и не предоставил преимущества движению мотоциклу, движущемуся по Шекснинскому шоссе во встречном направлении прямо. В результате столкновения 33-летний водитель мотоцикла серьезно пострадал. У него открытый перелом обеих ног. Как выяснилось, двухколесным транспортным средством он управлял без прав. Водитель мотоцикла, мужчина 1987 года рождения, не имеющий права на управление мотоциклом, получил серьезные травмы и был госпитализирован в горбольницу номер 2 города Рыбинска. На данный момент по факту ДТП ведется проверка. Эта авария стала 18-й по счету с участием мототранспорта в этом сезоне. Начиная с конца марта на дорогах города и района погибли 5 мотоциклистов и 2 пешехода. 16 человек ранено. Что касается минувших выходных, то во всех 15 зарегистрированных ДТП помощь медиков никому не потребовалась. Кристина Рогольва, Игорь Иванов, телеканал Рыбинск 40.